Четвертый международный арт-фестиваль «Прогулка по набережной» с успехом прошел в столице. Проявить свои творческие способности мог каждый желающий. Организатором мероприятия стала Национальная библиотека имени Папаскир. О празднике творчества Анастасия Никонова. Раз в год набережная столицы превращается в большую творческую площадку. Международный молодежный арт-фестиваль «Прогулка по набережной» позволяет проявить свой талант любому желающему. Всем, кому интересно современное или национальное искусство и культура, здесь будет по душе. Традиция проведения этого культурного события зародилась 4 года назад. И главной целью фестиваля организаторы обозначили популяризацию чтения. Здесь представлены издательские книги Абхазгосиздательства и книги Фонда развития абхазского языка. И, конечно, российские издания. Поэтому цель просто остановить человека и дать ему книжечку не такова цель. Мы его задерживаем здесь, на территории, увлекая его другими жанрами культуры, изобразительным искусством, рукоделием, я не знаю, фотографией, территорией спорта, танца, музыки. Интерес к книге оказался действительно высоким. У стенда, где можно было взять любую вызвавшую интерес книгу, собралось множество народа. Абхазская, российская, адыгейская литература разлеталась в считанные минуты. Конечно, читать будем. Если выбрали, будем читать. Очень интересные. Вообще великолепно, очень красиво, все так замечательно. Помимо территории литературы и библиотек, площадь набережной разделилась на музейную, модную, ремесленную, танцевальную, музыкальную и спортивную площадки. Особый интерес вызвала территория Ишерского музея боевой славы. Здесь редкие и тяжелые к восприятию для каждого гражданина Абхазии фотографии войны, боевое оружие защитников Родины, снаряды и многое другое. И если в нашей стране знают о жестоких реалиях Отечественной войны, то гости столицы много открывали для себя. Люди подходят сюда, в основном гости нашей столицы подходят, они смотрят. Здесь у нас есть историк, он им рассказывает о нашей войне, и они очень удивлены. На самом деле они проинформированы были иначе. Прогуливаясь по набережной, можно было и пополнить свои знания в истории Абхазии, увидеть уникальные экспонаты Абхазского госмузея. А вот территория визуального искусства – это не только уже написанные картины, но и мастер-классы по акварели. Причем некоторым преподавателям всего по 13 лет. Амина, которая с семьей переехала в Абхазию из Донецка, не только мастерски владеет искусством квиллинга, но и показывает, как правильно рисовать акварелью. Также мы даем мастер-класс акварели, учим, кому нравится, тот приходит, рисует с нами. Свои картины за Чимчиры привезли ученицы школы искусств. 3 работы нарисовала Анна Булискирия. Девушка отмечает, что представлять родной город очень волнительно. Но атмосфера, которая царила на арт-фестивале, помогла справиться с переживанием и оправдала все ожидания. Мне очень нравится, атмосфера шикарная. Мне интересно посмотреть на работы других людей. Интерес у людей творческих вызвала и площадка звучащего слова. Начинающие поэты могли поделиться плодами таланта, прочесть стихи перед участниками и гостями фестиваля. Оценивали выступления авторитетные члены жюри, известные в стране писатели и поэты. Одновременно с работой площадок шел и праздничный концерт. Перед его началом представители оргкомитета фестиваля отметили знаменательность события в общественной и культурной жизни Абхазии. Для того, чтобы страна развивалась, важно сохранять культуру, важно сохранять язык. А все это грамотность и чтение, все это книга. И я с большой благодарностью говорю спасибо от Москвы, от московских библиотек, от московского сообщества, Национальной библиотеки Республики Абхазия за то, что она делает этот фестиваль, за то, что она его продвигает и меняет с каждым годом формат. На открытие были приглашены представители Ассоциации женщин-участниц Отечественной войны народа Абхазии. По словам председателя организации Ларисы Тарба, особо значимо, что фестиваль проходит в преддверии главного праздника народа Абхазии – Дня Победы. И через несколько дней будет День Победы. Дорогая молодежь, читайте книги. Без книг нет будущего. Без книг мы потеряем нашу национальную культуру.
Так что, ребята, обязательно присоединяйтесь к библиотеке, много хороших книг. А в День Победы я вас очень прошу прийти на набережную, влиться в бессмертный полк, который мы организуем, и почтить память тех, кто сложил свои головы за победу и независимость нашей Родины. Концерт длился более 5 часов. На главной сцене фестиваля выступили творческие коллективы из всех районов республики, звезды абхазской эстрады, ученики спортивных секций и воспитанники детских садов. Анастасия Никонова, Раму Камке, Абаза ТВ.